Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні ми командою. Віктор Миколаївич, там порядок у тебе ззаді. Ти пристібнувся, бо нам вже зауваження робиться. Так, а якщо серйозно, друзі, ви знову дуже турбуєтесь, хвилюєтесь з приводу Н-23. Дуже багато повідомлень про те, що все-таки після нашого виїзду нічого не змінилось. Онлайн-камери там у нас немає, щоб спостерігати за ситуацією. І тому ми вирішили, що саме час поїхати і компанії Анур. Це у нас, нагадую, він буде робити 15 кілометрів від Апостола до Кривого Рога. Нагадати їм про те, що, слухайте, в Україні зима приходить трохи раніше, ніж в Турції. Я шуткую, звичайно, але у нас вже жовтень місяць ось через декілька днів. Пора б уже і почати, прийшов час працювати, якщо в цьому році є мета завершити. Поїхали з нами. Якщо не підписались, там є зліва підписатися, а трошки вище дзвіночок, щоб знати, що з'явилась нова публікація. Ну і коментуємо, підказуємо, як у вас. Поїхали. Добрый день. Вас Фурхан зовут? Да. Вы начальник участка? Да. Представитель компании Анур. Да. Нас, знаете, какой вопрос? Нас интересует, и всех жителей, которые здесь вокруг живут, интересует, почему так медленно проходят работы. Пошел второй месяц, а вы отфрезеровали только, внимание, 4 километра. Можете объяснить, в чем случай? 4 километра 300 метров. Я вам точно скажу. 3,5, да, правильно. А почему так? Ну, потому что у нас не очень медленно, мы успеваем об этом вообще не переживайтесь. А вторых вопрос, мы сейчас уже устроили один завод, второй завод тоже уже начинали строить, через неделю это уже заканчивается. После этого третий завод тоже сделан. А когда все закончатся, все, команда уже поставим, все сделаем. Фурхан, но для того, чтобы фрезеровать, вам же заводы не надо. Вы можете, вот смотрите, у вас 15 километров, вы отфрезеровали 4300. Вам нужно еще 3 месяца, чтобы закончить все. Это же уже все, Новый год. Не, мы, в Украине немножко раньше зима приходит. Это мы знаем, мы давно здесь. Скажите честно, работаем, да. Задача до Нового года отфрезеровать и все? Конечно, асфальт уже дадим, все сделаем. До Нового года? Конечно, мы все сделаем. Вообще, мы этого вы сами почитали, что мы делаем каждый день, мы вообще почитаем, сколько у нас еще надо техника сюда, когда мы закончим завод. Мы все, каждый день у нас совещание, мы все поговорим, об этом вообще не переживайтесь. Мы все потихонечку все сделаем вообще. Ну, пойдемте тогда посмотрим или сейчас обед. Подождем, пока пообедаете. Ну, не вопрос, можем поедем, все равно посмотрим. машины не работают. Спасибо, идем. Смотрите, у нас же здесь раньше было бетонное покрытие. Здесь под низом бетонное основание. А вот как вы говорите, фреза, вот как она регулирует, чтобы это все срезать и не повредить оборудование, так сказать? Ну, потому что вообще именно под асфальтом совсем неровно, и иногда вообще получается там бетонная плита. Да. Поэтому у нас фреза вообще, когда его порезать именно,
Получается, надо поменять часто вот эта штука, так, который фрезер работает. У нас мастер часто приедет, мы остановим работу из-за этого вообще. Неровно именно под асфальтом. Где-то 8 сантиметров, где-то 5 сантиметров, где-то 10, где-то 12. Мы это когда берем вообще, мы не знаем, что там стоит. Да, поэтому мы иногда получается остановим работу. Но это ненадолго, да, вы останавливаете? Не то- Ну, мы сразу сделаем и продолжаем. Сразу Я сделаем, смотрю, вы сегодня продолжаем. без обеда даже. Мы Мы приехали. даже без обеда сегодня получится, потому что да, у нас вообще люди, я специально предупреждал, надо все сделать. Мы с 7 утра начнемся вообще до 6, когда уже вечером мы работаем вообще, до 6, до 7 мы работаем вообще без обеда. 15 минут обедаем и все. Поехали. Спасибо. Я смотрю, у вас конвейер. Одна машина уехала, другая приехала. Вот 2 недели назад не так было. Тогда 2 машины там ждали, а сейчас у вас конвейер. Да, да. Все-таки Еще вы будет немножко лучше. поменяли Да, еще. подход. Спасибо вам. Спасибо большое. Пожалуйста. Тобто, друзі, фреза не зупиняється. Одна машина поїхала, інша під'їхала. Тут працює зараз 3 екскаватора. 3 екскаватори і біля 20 людей, працівників, за словами майстра. Тобто 20 людей, фреза і 3 екскаватора кожного дня тут виконують роботу. Для того, щоб відвести асфальт зріз, потрібно 40 хвилин. 3 машини, вони курсують одна за одною, розбивають фактично по 15 на одну. Тому процес іде, трошки вони пришвидшились. Звичайно, може це не той темп, але за словами майстра, він контролює ситуацію, щоб зробити дорогу, саме цю ділянку 15 кілометрів. Тому зараз почекаємо, мають під'їхати місцеві мешканці, які задавали це питання. Ще поспілкуємось з ними. Залишайтесь на каналі. Шановні, Доброго дня. Узнали, ви? Так. На ровері. Мене Паша. Доброго дня. Василь. Познайомтесь, це Фурган, начальник ділянки цієї. Він тут керує всім процесом. Коли ми почнемо вже О. по-людськи робити? Це називається Коли скоро? Скоро, 17 августа, хлопці. Фурган, вы объясните нашим активистам, нашим подписчикам, почему медленно? Вот нам объяснили, им объясните, как ускорить и почему медленно. Вы вообще успеете в этом году это все сделать? Просто расскажите им. Об этом никакой вопрос не будет, не переживайте, мы все успеваем. А здесь есть такой вопрос, именно под асфальтом. Вообще несколько мест есть плита, бетонная плита. Вы знаете, да, что такое? Бетонная плита. Когда у нас фрезер работает, бетонная плита у нас вообще сломается, человек, который предлагает, его там ножик есть. Да? Резцы вы, Да, резцы. мы часто поменяем эту жилку, поэтому у нас вообще не такой сильно быстро. Ну быстро, не такой сильно. Это нам немножко мешает. А ну мы успеваем, это нам не остановит. конечно. розширяєте. Это нам не остановит никогда вообще. Мы успеваем, да. Ні, працює, там екскаватор далі працює. Тут буде двохполоска, вища категорія. Тут буде встановлені оці рамки, які фіксують перевантаження авто. От вони зараз додали тут. Я бачу, додавалось 10 людей. От додався самосвал, бо ми їх просили, щоб процес не зупинявся. Добавився, тобто їм потрібно 40 хвилин, щоб відвести самосвал зрізу на базу, вивантажити. Раніше вони чекали, тому що 2 і були трошки далі. А зараз база в них ближче, і вони завершують ставити вже 3-й, 4-й завод. Тобто у них завдання, я кажу, скажіть чесно, може просто зрізати і все? Ні, каже, у нас завдання до кінця року зробити цю дорогу. Зараз у них Фурган, ви сказали, що есть какие-то вопросы с большими деревьями, да, толстыми. А что за вопрос? Это за вопрос, мы забирали вот это именно большие деревья. Офисам звонили, говорили, пока есть вопрос об этом, пока остановим это порезать, потому что надо еще специально еще другие разрешения. У нас вот это То есть дерево... разрешение каких-то экологических служб, Да. там, департаментов До на этого- спил больших Да, деревьев. до этого нам давали добре, а после этого уже, наверное, они говорили, ну давайте другой разговор был по проектам.
А уже об этом немножко надо А остановиться. это в Киеве дают или у нас область? Ну, именно в вашей области, наверное, надо. Это я А, точно это не в знаю. области такое? Это четко я не знаю. Но говорит, пока подождем, по проекту еще надо, может, что-то исправить. А после этого уже продолжаем. У нас сейчас в проекте мы должны от асфальта 7 метров надо шире сделать, 7-8 метров. Где у нас мешали, мы все сняли, а потом говорили, пока подождем. Мы специально уже экскаватор оставили в другую сторону, там, чтобы мы остановили работу, тех, которые маленькие дерева, мы сейчас это снимаем, большие не трогаем пока. Тобто це ще, бачите, це ще наша бюрократія. Вони прийшли працювати, їм кажуть, підожди, те робити, не роби, там чіпай, там не чіпай. А що вони його знімають? Вони діють згідно проєкту. О, видно! Українці, вони поки не розберуться, техніці до кінця не забудуть. А, ось як працює фреза, так? Последній зуб, я клянуся последнім зубом. Я від вас не цеплюся. Я вже на пенсії, мені нема що робити. Хоч пропустюся тут. Мы любим гостей, мы любим приватка, это нам не Так, вообще не без вопросов. коли вже техніка Пожалуйста. ваша буде тут? А? Коли техніка вся буде стальна, скрепери, оці трамбувачки, коли вони будуть? А у нас техника когда будет? Мы сейчас вам строим завод. Как Да. строим завод? У нас первый завод, вот около 5 километров с левой стороны, вы видели, наверное, да? А второй завод, с стороны Никополь, с правой стороны, асфальтный завод. Третий завод, Быкчевой Рогом, асфальтный завод. Четвертый завод, вот около 20-25 километров с правой стороны, мы еще один завод будем построить. А ви його ще не У нас построїли? Мы 3 уже достроили, третий уже почти через неделю будет готов, и четвертый тоже будет. Мы, когда мы построим завод почему мы достроим? Потому что поближе, если как ближе, так лучше. Ну не так Чтобы буде быстро, вставати да. асфальт. Чтобы быстро, да, чтобы быстро вообще получить асфальт, быстро получить подушку, быстро получить все материалы. Мы об этом надо сначала завод построить. Понимаете? Мы не остановили работы. Параллельно мы сейчас здесь работает у нас вообще все, техника уже готов. Скоро у нас еще больше техника будет, все будет вообще нормально. Когда завод готовится, мы уже начнемся, все, асфальт лежит, подушка лежит, все лежит. У нас на этот год получается 15 километров по проекту. Начнется с Никопола до 40 вообще километров по проекту. Мы сейчас производим. У нас остается около 10 километров. Мы около 10 километров спокойно успеваем. За Об этом месяц, даже. за месяц. Даже может месяц не получается. Ну коли ви Даже меньше. почнете по-настоящему працювати? Коли Когда буде? завод А де поставлять, ви будете щебенку брати? У нас все мы сами готовим. Мы Нет. сами с лаборатории, у нас все сами. Щегони, все мы сами все привезем. У нас завод, щегонки завод есть, все завод наш личный. Так, шановні друзі, дуже раді вам з І вами ми вам раді. зустрітись. Все, все. Всього найкращого. Будемо все держати. До побачення. Давай, Дзвоніть давай. на зв'язку. А ви таке прохання. Подивляйтесь тут за. Будемо.
Це так. Ви приїжджаєте, подивіться, зробіть фоточку, особисті скиньте. Будемо всі разом контролювати процес. Все найкраще. Давайте. Шановні друзі, завершуючи наше сьогодні відрадження на Н-23 в район Апостолова, хотілося б підкреслити, що це вже другий за цей місяць наш виїзд на цю ділянку. Сьогодні був начальник ділянки Фурхан, представник компанії «Анур». Він дуже популярно і зрозуміло нам все розказав. Ви все це чули, які є проблеми, які є незручності, хто деякий бюрократ щось там гальмує, якогось папірця. Вибачте, ми про це тепер всі знаємо, але хочемо додати ще й таке. Людей вони додали, вже в 2 рази тут більше працює працівників, додали самоскид, і таким чином процес не зупиняється. Ще є час, залишилось відфрезерувати 10 кілометрів, тобто нічого не зупинилось, все продовжується, не потрібно так хвилюватись, так як я вже словами Фуркана. Все буде хорошо, не волнуйтесь, до Нового года дорога у вас буде. Це його слова. Дякуємо нашим підписникам, що нам про це повідомили і самі долучилися. Оце головне, друзі, що не просто там десь написав, а ну подивись там неправильно, а приїхали, поспілкувались, задали питання керівництву ділянки Анура, компанії Анур, і все тепер знають. Долучайтесь, робіть так само, беріть приклад, повідомляйте. Разом наведемо порядок на дорогах Дніпропетровщини і України взагалом. Раді були з вами сьогодні поспілкуватись, представити вам цей матеріал. Якщо сподобався, ставте отак. Якщо є критика, ставте отак, але пояснюйте, будь ласка, чому. Розберемо всі ваші питання. Не хворійте, все у нас буде добре, хай щастить, далі буде.